Так, ну что, поставил сигнализацию. Вот наше главное оборудование. Все это находится в середине подвала. Вот он датчик. Ставим на пульт. Все. Вот эти только шерстяные ребята могут, конечно, пробегать. Ну, я думаю, что они здесь бегать не будут. Вот он пикает, он дает время уйти. Все, вот я ушел. Вот аккумулятор небольшой. Ну, в общем, если кто-то его тронет или пройдет мимо, все, он сразу мне напишет: авария. Все, он встал на охрану. Ждем первого попавшегося.